каждый раз слыша это слово, я уже сам начинаю путаться. Конечно, если мы возьмем просто слово осознанность, да, то там есть корень, или, скажем так, производное от слова сознание. Ну да. Да. Осознанность, да, Это что-то понятно, что осознание. что-то, да, Это с связано нашим с нашим, да, нам, кстати, намекают картинки, максимально рассеянием. максимально, и ты максимально рассеян, за что-то ухватился, что-то увидел, что-то. Это беспокойство. От этого рождаются психологические действительно проблемы. Все проблемы, То есть совершенно верно. бессонницы, депрессии и так далее, так далее. Человек постоянно что-то мучает, и он сам не понимает, что это. Ты максимально как бы там вот получаешь, как сказать, осознанно радуешься на максимум этой жизни. А что делать, когда жизнь это тебе преподносит Не такой, плюшки. не плюшки, а знатный пинок под зад? Итак, мы продолжаем тему осознанности. Наш камин снова горит, наш чай снова налит. Горит? И мы продолжаем. И продолжаем мы, точнее, мы закончили на том вопросе, на моем вопросе, на моем вопросе про эмоции и осознанность в негативных эмоциях. Вопрос был такой. Мы знаем, что сейчас современный человек топит за такой образ жизни, как максимально получать от жизни все, радоваться и быть осознанным в этих позитивных моментах своей жизни. Да, эмоциональных состояниях. И чаще всего именно акцент сюда идет на вот эти, на радости, на удовольствие и так далее. И вот мне хотелось бы порассуждать, ну, а можно ли быть осознанным? И вообще способен ли человек, особенно современный человек, быть осознанным, когда жизнь не дает тебе плюшечки, а дает тебе знатно под зад? Вот хотел бы с вами, Саманта, это рассказать, потому что вот этот акцент, он меня тоже всегда смущал, как будто люди все время это упускают, они как бы начинают игнорировать, они не хотят затрагивать эту тему реально страданий. А ведь наша жизнь, она на самом деле чаще всего наполнена все же больше какими-то переживаниями, страданиями, какими-то проблемами, которые мы постоянно решаем. А мы постоянно только и говорим, что надо радоваться жизни, надо радоваться жизни. Ну, во-первых, мне кажется, происходит еще некая путаница. Значит, опять же, понятий, да? То есть люди говорят, что надо брать от жизни все и называют это осознанностью. В данном случае, что они, наверное, подразумевают, как я думаю? Они подразумевают усиление эмоций. То есть они концентрируются, значит, на радости и усиливают ее таким образом. То есть так бы просто порадовался, а тут прям тебя вот так вот прям ты сам себя заводишь, и прям такой ты становишься круто сакцентированный на радости. Да? Да, но это к осознанности не имеет да, никакого отношения. Это так и есть. Это идет расшатывание психики. Это нечто подобное, связано с актерским мастерством. Не в обиду актерам, да, наоборот, они, может, считают своим каким-то таким естественным мастерством. Мастерство считают мастерством. Вот, но я же не знаю, наверное, хороший актер этим как-то владеет, чтобы это на него никак в обратную не влияло, да? Но простой человек, если он начнет это все раздувать и, так сказать, это все отрабатывать по какой-то, ну, как накручивать себя, или, да, как это слово еще какое-то есть, такое модное, забыла, то, скорее всего, это происходит, опять же, растрата какой-то энергетики, и потом происходит просто опустошение. Никакой осознанности здесь нет. То есть здесь самое главное не путать. Вот это вот брать от жизни все. Быть в моменте радости, счастья, да, и чтобы тебя максимальную эмоцию. Прям тебя надирало. Да. Собственно, чего тут надирать-то, собственно говоря, не особо уж и явление, чтобы вокруг него. Ну, как я поняла, это одна из тоже линий, так сказать, современного стиля жизни. Вот. Это, конечно, к осознанности не имеет отношения. Если кто-то думает, что это осознанность, то это совершенно разные вещи. Осознанность как раз предполагает, я бы так выразилась, холодный ум. Осознанность предполагает наблюдение за этой эмоцией. Если вы можете так, как бы сказать, раздвоиться, то можно сказать, что вы этим до какой-то степени владеете. Ну, хорошую вот тему задал Арс. А что же на обратной стороне этой радости, да? На обратной стороне в жизни, как мы знаем, есть день и ночь. И по-другому никак. Да. Если есть где-то длинный день, значит, где-то есть длинная ночь. И как мы не хотели бы это изменить,
изменить невозможно. Так и у людей в жизни есть какие-то радости, да, можно в них, конечно, топиться, там, не знаю как. Ну, есть и обратная сторона. Есть очень много страданий в жизни человека, давайте признаем. То есть элементарно это болезни, чувство боли, вы ударились, ушиблись. Вы можете ли в этот момент вы проживать эту жизнь, как говорится, на полную катушку? Насколько вы здесь будете и сейчас в этот момент, когда к вам придет сосед с лопатой и там начнет на вас... Как вы сможете в этот момент ощущать радость жизни, момента, быть здесь и сейчас, и в этом восторженном состоянии пребывать? Понимаете, все это какая-то философия такая, сказать, она наигранная, она надуманная, она нереальная. Это игры в эти игры. И это никак не соотносится с жизнью. Может, мы многих разочаруем, но если посмотреть на вещи прямо как есть, то надо понимать, что это так. И опять же, к осознанности это не имеет никакого отношения. Вот. Так как, конечно, Арсений часто ставит вопрос так, как будто он хорошо понимает, что такое осознанность. Ну, он ставит вопрос, а может ли ты в моменты горя и несчастья быть осознанным? Ну, понимаете, это, я бы сказала, уже довольно высокий уровень развития человеческой психики, если человек может это делать. Значит, он может находиться в моменты радости, в осознанности, то есть он может осознавать, что он радуется, а не погружаться в эту радость, как щенок. Собаки-то или там какие-то животные очень сильно могут радоваться. Между прочим, прям на полную. Но вряд ли мы про них скажем, что они осознанные. И то же самое, если мы можем понимать и осознавать радость, то значит мы теоретически можем понимать и осознавать моменты, когда мы находимся в несчастье. И то же самое это определенное состояние психики человека. То есть это его способность. Что значит способность? Давайте подумаем. Вот смотрите, есть, например, какое-то дело. Человек есть малоспособный к этому делу и очень способный к этому делу. Ну, например, вот так как мы связаны с музыкой. Вот есть люди от рождения слуха имеют. Мы говорим способный. Мы же про него сразу, про ребенка говорим, способный к музыке. От рождения, например, есть люди, которые не имеют слуха. Мы говорим, ну, к музыке не очень способен. Но он что может в этой жизни? Он может все равно заняться музыкой. Он может развить в себе способности эти. Но, наверное, если они будут идти в одинаковом темпе, занимаясь одинаково, то, наверное, все же, ну, скажем, по времени, по интенсивности, да, то, наверное, все же то, у кого есть способности, он все же будет впереди. А у того, у кого их нет, он их разовьет. Но вот эта разница, да, от нуля до того, кем ты стал, да, она будет ощутимая. Поэтому говорить о способностях мы можем также и в осознанности. На самом деле. Есть как бы дети с детства более сконцентрированные, у них более спокойный ум. И когда им что-то объясняешь, они сразу понимают. Кстати, вот сразу понимать, это тоже одна из способностей, скажем так, штриха вот этого вот понятия, которое мы говорим осознанность. Да? Если ты человеку что-то говоришь, и он в полной прострации, но здесь мы опустим вещи, если мы говорим какие-то сложные вещи, любой человек может быть в полной прострации, если какие-то специализированные вещи, узкие вещи. Сейчас мы давайте не будем углубляться в эти вещи, условно я говорю. Если вы разговариваете с человеком на одну тему, и он что-то не понимает, в этот момент, значит, у него либо вы неудачно ему объясняете, либо он не может сконцентрировать свои мозги, он не может находиться в осознании того, что вы ему объясняете. Поэтому это один из уровней способностей. Если вы что-то объясняете ребенку, и он на вас смотрит совершенно в полной прострации, то сразу можно сказать, что слово осознанность к нему еще неприменимо будет долго, пока этот ребенок как-то себя не разовьет. Но опять же есть дети, у которых осознанность это просто у них в крови. Ты можешь только этому удивляться. Насколько сконцентрирован ребенок, причем, заметьте, без напряжения. Да? Потому что такое осознанность в том понимании, когда вот мы в той передаче объясняли, когда ты постоянно вот думаешь, вот ты пьешь чай, ты ставишь, это, скорее всего, метод обрести осознанность. Да, 100%. Это такой первый. Но это не осознанность, потому что осознанность, она естественна.
Если она происходит в напряжении, вы будете производить впечатление странного человека, который постоянно что-то делает осознанно. И если вы посмотрите на такого человека со стороны, вы поймете, что, ну, что-то с ветерком у него, как говорится. Что-то не то, явно, с психикой, понимаете? Но настоящая осознанность, она естественна. Такой человек не производит впечатление, что он какой-то не в адеквате, да? Он производит впечатление, наоборот, человека, скажем так, ну, умного или мудрого. Цельного, может сказать. Цельного, да, понимаете? Здесь в связи с этим, кстати говоря, естественным таким выводом является то, что подобный человек обязательно будет свою жизнь контролировать. То есть то, что мы говорим, осознанная жизнь. Если он осознан в моменте, значит, он будет стараться вести осознанную жизнь. Ну, что такое осознанная жизнь? Мы всегда восхищаемся людьми, которые с детства уже чем-то занимаются, идут, как говорится, одной дорогой и чего-то добиваются. Все чего-то хотят добиваться. И вот здесь, смотрите, какая интересная вещь. Что значит осознанно жить и неосознанно жить? Ну, допустим, цель у вас одна. Вы хотите, ну, стать богатым. Ну, пусть. Да? Для этого что вы делаете? Вы изучаете какую-то литературу или учитесь в каком-то экономическом институте. Там, ну, к примеру. У меня никогда такой цели не было. Я поэтому, к примеру, говорю. И вот мы берем, ну, двоих, да? У обоих одна и та же цель. Один для того, чтобы достигнуть этой цели, изучает опыт тех, кто стал богатым, да? Изучает экономику, какие-то точные науки, не знаю, там маркетинг, менеджмент, не знаю что, но что-то в этом духе, да? А второй человек тоже хочет стать богатым, но тут к нему приходят друзья и говорят: слушай, пойдем закатим по полной, как говорится, в эмоциональном плане, погуляем. Ну, оба осознанны. Один пошел осознанно гулять, другой пошел осознанно учиться. Какой мы получим с вами результат? То есть первый, который пошел гулять, вряд ли он чего-то добьется в жизни, хоть он осознанно будет это делать, как ему кажется. Второй, который идет учиться и отказывается от удовольствия погулять, скорее всего, добьется того, чего он хочет. Да? Значит, здесь возникает что? Выбор. Возникает такая вещь под названием выбор. Какой же выбор вы делаете каждую минуту? А каждую минуту мы делаем выбор. И получается, что осознанную жизнь может прожить тот, кто сконцентрирован на цели и не допускает в свою жизнь те явления, которые могут ему помешать сконцентрироваться на этом моменте, то есть на этой цели. Вот такая история. А вот отталкиваясь от выше всего сказанного, можно ли тогда дать определение осознанности, что осознанность это получается, как мы уже говорили в первой части, чем вы говорили, что это определенное как бы состояние концентрации. И я бы к этому добавил такой вопрос, можно ли так ответить, что осознанность это концентрация 2 в 1 каждый раз. То есть получается, что сама осознанность это всегда 2 в 1. То есть это та концентрация, которая в каждом как бы моменте у тебя немножко раздвоен в каком-то смысле ум, в хорошем смысле. То есть что, опять же, вот отталкиваясь от вашего примера, человек, допустим, делает, вот ему дается выбор, и он всегда в момент этого переживания какой-то там, например, в этой ситуации, где есть этот выбор, он вроде бы ее переживает. И в этот момент он все время помнит об этой цели, о конечной. И опять же, он ее знает, он на ней сконцентрирован определенно, тонко. И в этот же момент он находится как бы здесь. И здесь он способен как бы вот так вот находиться и там, как бы в конечной точке, помня ее все время, памятуя о ней. И в этот же момент это дает ему вот эта осознанность правильная, сделать правильный выбор. Потому что если ты как раз-таки, допустим, однонаправленно сконцентрирован, как вот, грубо, как мы говорили,
и вот просто Просто ты здесь и прожигаешь, сейчас? здесь сейчас и вот прожигаешь, да, вот как раз таки, то тебе дается выбор, то ты как раз таки идешь за вот этой эмоцией, которая тебе говорит, сейчас будет круто, и ты, будет круто, и это круто, ты уже круто, Да. ты уже классно, и ты просто идешь по этому течению этого, забыв вот как раз таки О о вот своей этом, о цели. своей цели. И, То есть, соответственно, да, да, ты и так везде получается, что как бы правильная осознанность это каждый раз вот это соединение, ну как бы два в одном. Каждый раз ты, ну, имеешь вот эту двойную концентрацию. То есть вот мы говорили, что в начале первая ступень это такая однонаправленная концентрация, когда ты все же вообще в принципе узнаешь, что такое концентрация, что такое собранный ум вообще. ну, хотя бы пытаешься это Да, понять. хотя бы пытаюсь понять. То есть ты заимел Когда в себе только- этот вот как раз, как вы говорили, способность вообще концентрироваться, собирать ум в точку и вообще понимать, что это такое, что это за скилл такой внутренний, когда ты однонаправленно собираешь свой ум, ты его осознаешь, можно сказать, опять же так. То есть ты понимаешь, что вот оно, я собрал, вот это я сейчас как бы в одной точке. А потом, в конечном итоге, ты ну, как бы применяешь и обретаешь вот это состояние. То есть, получается, это не просто даже концентрация, это вот это состояние осознанности, когда каждый раз ты немного отъединен, и в то же время ты здесь. Каждой эмоции ты ее переживаешь, и в то же время ты ее наблюдаешь. Ты идешь к цели, и ты прикладываешь какие-то усилия, и при этом постоянно ты знаешь, для чего, почему и как, и у тебя это Для как чего бы ты делаешь эти для, усилия? да, для чего ты делаешь эти усилия. Каждый раз вот это два в одно, ты каждый раз делишь как бы свою концентрацию на вот это вот зачем, почему, то есть на вот эти вопросы как бы. И получается вот как бы понимая это, мы понимаем, что рушится вся концепция вот этого современного мира, что такое национальная ценность, потому что она вся имеет как раз таки вот это однополость. И в этом и ошибка, что оно везде. Наслаждайся. Когда ты наслаждаешься, ты становишься этим, и как бы, и в конечном итоге ну, Ты как теряешь, бы, ты теряешь свою цель. цель, теряешь, да, ты теряешь энергию или еще, ну, ты в конечном итоге ошибаешься. И так во всем. Каждый раз. Поэтому, наверное, да, можно ли вот так ответить на этот вопрос, что, ну, как бы, что Ты знаешь, концентрация на что этот такое вопрос- осознанность? Ну, да, можно ответить на этот вопрос таким образом. Но это тоже, самое интересное, что это тоже этап. Ну да, это понятно, Понимаешь, что да, это еще это один тоже, следующий. да, это тоже Мгм. этап. Способность, то есть, если мы говорим, сначала воспитывается способность просто сконцентрироваться Мгм. на какой-то вещи, да? Да. Она воспитывается, эта способность, безусловно. Ну, как бы духовные практики нам предлагают это делать каким-то образом, да, ну вот какие-то адепты, так сказать, современных философских течений нам говорят, что нужно просто это вот так и эдак сделать. Но суть в том, что мы должны научиться сконцентрироваться на одном предмете для начала. Мгм. Почему? Тогда мы поймем, как может быть спокоен ум, да? Мы поймем, как может он не дергаться у нас разного рода информация, которая колеблет бесконечно этот ум. Какую мы извлекаем выгоду от этого? Мы извлекаем выгоду номер один – способность размышлять. Потому что если у человека нет возможности сконцентрироваться на чем-то одном, у него и нет способности размышлять. То есть думать, что ему важно. Когда он приобретает способность размышлять, он начинает думать, а зачем я живу? Тогда он начинает что делать? Ставить перед собой цели. Ну, опять же, цели в зависимости от нашего индивидуального развития, они разные. Да? У кого-то просто завести семью, ну, это просто, ну, не просто, завести семью, там, построить дом, вырастить дерево, родить сына и так далее, это тоже цели. К ним тоже надо идти, как говорится, осознанно. Да. Вот. И когда мы ставим перед собой цели, у нас всегда будет стоять выбор, что нам нужно сделать для того, чтобы достичь этой цели. Мгм. Да? И вот если вы в это время делаете, вы свой выбор должны все время, вот как сказал Арсений, что он имел в виду, все время равнять по этой цели. То есть если вы будете этот выбор делать от балды, просто потому что я хочу просто сконцентрированно сейчас погрузиться в кайф, то есть, значит, вы не учитываете эту цель свою, соответственно, вы как бы выпадаете из этого потока, как будто растрачиваете деньги, которые должны были быть собраны на крупную покупку, вы растрачиваете ее на какую-то ерунду, эти деньги, да? Такая аналогия. Вот. То есть, второй, как бы сказать, момент, который тоже можно назвать осознанностью, это действительно правильная постановка цели и
выбор правильных средств для ее достижения. Соответственно, если вы хотите чего-то добиться, вам, естественно, придется от чего-то отказаться. И нет ни одного человека в мире, который чего-то добился сам, и при этом ни в чем себе не отказывал. Таких нет людей. То есть, если у кого-то что-то наподобие было, просто он не осознавал, что у него было, то есть он вел себя жизнь неосознанно, просто инстинктивно у него так сложилась судьба. Надо понимать, что уж насколько человек сам, как говорится, хозяин своей жизни, но немножко есть еще и элемент судьбы. То есть все равно она у всех разная. Вы можете в своей судьбе там какой-то хозяин на сколько-то процентов, но на сколько-то есть еще внешние обстоятельства, которые не всегда. Иначе бы все были счастливы и не было бы никаких проблем. Ну, это, думаю, даже мы обсуждать не будем. Если человек полностью уверен, что 100% все зависит только от него, то просто, когда-нибудь он придет обязательно. Жизнь ему накажет обратно 100%. Да. Это 100%. Но если человек считает, что все от него ничего не зависит, тоже ему жизнь может доказать обратное. Правда, не на личном примере, а на чьем-то примере. Он просто будет видеть, что у других как-то по-другому. Что у других как-то по-другому. Вот. Поэтому мы вернемся, к теме разговора. Значит, получается так, что человек осознанно идет к цели, соотнося каждый момент делая выбор в соответствии с той целью, которую он поставил. С какой-то конечной точкой. Тогда получается, к чему он привыкает? Он привыкает уметь себе в чем-то отказывать и идти к цели. И когда у него это уже становится для него такой специфической нормой, самое интересное, что его осознанность будет только увеличиваться. И он будет очень осознанно жить, потому что вот эта цель, она делает такой специфический вакуум вокруг него. То есть она не дает возникнуть в его поле тому, что будет ему мешать для достижения этой цели. Конечно, такого человека можно назвать осознанным, естественно, он будет добиваться успеха. Вообще, чтобы добиться успеха, нужно быть максимально сконцентрированным человеком. Это тоже, уже, как мне кажется, все психологи и там, не знаю, научные какие-то деятели, которые изучают мозг и так далее, уже давно к этому пришли. А восточная философия на эту тему просто кричит. Весь вопрос только в том, что западная философия из восточной выуживает только то, что ей выгодно в каком-то смысле, да. Абсолютно. 100%. Задвигает, как тот самый страус, голову в песок, именно то, что человеку не хочется. Конечно, всем хочется гулять, а не заниматься. С детства все такие. Но именно тот, кто занимается, тот и может чего-то добиться. Мы сейчас не будем распространяться на тему, был двоечник-троечник, а сам там что-то добился. Да, пусть он в школе был двоечник-троечник, но если он хотел чего-то добиться после школы, все равно ему пришлось сконцентрироваться и что-то начать изучать. Вот. Или хотя бы контролировать свои действия, чтобы чего-то добиться. А если у него даже с двойками, с тройками это получилось сделать, значит, у него были способности, те, которых не было у других. Вот и все. Значит, психика его была специфическим образом настроена. И это надо признать. Поэтому осознанность – это далеко не простая штука. На каждых этапах она разная. Какая она на следующих этапах, можно поговорить в следующий раз. Точно. Если эта тема кому-то, кроме нас, еще интересна. Да, это действительно невероятно обширная тема, поэтому я предлагаю, сейчас мы остановимся и продолжим в следующей серии. Окей. До встречи. До встречи.